Приветствую, уважаемые натуралисты! С вами канал ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. Подписывайтесь и ставьте лайки. Они помогают узнать о мире животных большему количеству людей. Господа, некоторых все никак не оставит вопрос о том, кто сильнее из двух самых сильных наземных хищников планеты – медведь или тигр. Но мы-то с вами уже умные и знаем, что медведи и тигры бывают разными. Самый сильный из медведей, на мой взгляд, это белый мишка, а из тигров – амурский. Ролики о них вы сможете найти в плейлисте «Хищники». Ну а сегодня мы посмотрим на основных таежных конкурентов, которые обитают в одном и том же ареале. Итак, встречайте косолапого по имени бурый медведь или обыкновенный медведь, млекопитающее семейство медвежьих, и усато-полосатого по имени амурский тигр или уссурийский тигр. Итак, начнем с базовых характеристик обоих бойцов. Уссурийский тигр является одним из самых крупных кошачьих на сегодняшний день, уступая, и то не всегда, в размерах только бенгальскому тигру из Северной Индии. В исторической ретроспективе же этот подвид мог достигать схожих размеров с бенгальским тигром. Длина самых крупных особей могла достигать 3,5 метров с хвостом, а вес больше 300 килограмм. В целом, уссурийского тигра можно охарактеризовать как очень хорошо вооруженного и довольно техничного бойца. В плане техничности он превосходит своего соперника, медведя. В плане вооружения, по крайней мере, он точно сопоставим. Медвежья техника нападения и драк довольно однообразна. Тигр же в известной мере очень пластичный боец, поэтому он довольно часто оказывается просто физически слабее своих жертв и не может их просто побороть. Тигр создавался эволюцией как идеальный компромисс между скоростью и силой. Именно поэтому, будучи физически слабее некоторых своих жертв, он все равно может их убивать. У тигра феноменальная реакция, отличная координация и убойное вооружение. Клыки до 8 сантиметров и когти до 10. Кстати говоря, больше и острее, чем у льва. Его цель не побороть жертву, не драться с ней, а просто сразу убить. Как именно тигр убивает свою добычу? Ходят слухи о чудовищной мощи удара тигриной лапы. И действительно, одним ударом тигр может размозжить голой обезьяне черепушку. Но при нападении на более крупную добычу удар лапы уже не настолько эффективен. Иногда тигр может сломать хребет и более крупному животному, например, большому взрослому оленю. Но чаще всего при атаке на крупного противника тигр не надеется на простой удар лапы. Это для него весьма ненадежное оружие. Поэтому часто вместо ударов он использует хватание. Тигр обхватывает добычу, а дальше уже кусает в загривок, прокусывая позвоночник и спинной мозг. Но эволюционно тигр рассчитан и на еще большую нагрузку. Обычный максимум для тигра – это добыча размером с быка или буйвола. Такой добычи позвоночник уже не сломаешь простым ударом и даже не прокусишь. Жертву размером с быка тигр умертвляет удушением. Удушение фактически единственный шанс убить такую крупную добычу. Как видим, тигр – это очень эффективный убийца крупной и довольно сильной добычи. Для тигра очень важно выполнить, так сказать, идеальное убийство, мгновенное и
и с минимальными потерями для себя. Тигру идет в плюс его техничность, скорость и вооружение. Но есть один большой минус – его паникерство и несклонность к длительному тактическому поединку. Если жертва сопротивляется, наносит ответные удары и укусы, тигр может отступить, даже если он фактически выигрывал по очкам. Такова уж его кошачья натура. В дикой природе тигр часто является источником постоянных неожиданных исходов поединка. В любом случае тигр имеет проблемы с любой добычей, которую трудно убить сразу, мгновенно. Подобное стремление тигра моментально покончить с жертвой часто оборачивается против него, если жертва долго сопротивляется, хотя в то же время благодаря вооружению, реакции, гибкой силе тигр иногда добивается блестящих успехов. А как же обстоят дела с медведем? Бурый Мишка заслуженно носит титул хозяина тайги. Ни одно животное в большинстве его мест обитания не может сравниться с ним по силе. Например, тигр испытывает затруднения с крупным сикачом, кабаном. У нас недавно был про него ролик, но медведь вполне уверенно его побеждает. Уссурийский бурый медведь – большая, но не самая крупная разновидность медведей. В среднем взрослые самцы весят от 250 до 300 кг, что заметно больше среднего веса тигров. Некоторые особи могут весить 400 и больше, а если верить некоторым охотникам, то в уссурийской тайге есть гиганты до 800 кг, но это не точно. Уссурийский бурый медведь превосходит амурского тигра в массе и является животным намного более мощно сложенным. Спина значительно шире, лапы длиннее, туловище как бочонок. Однако медведь имеет заметно меньшую скуловую ширину, чем тигр, и меньшие по размеру зубы, а значит укус у него намного слабее. Но при этом медведя можно охарактеризовать как очень упорного борца. Он, в отличие от тигра, не струсит бороться с равным себе противником и хорошо к этому приспособлен. А почему? Потому что медведь – животное всеядное. Именно поэтому он намного меньше, чем тигр, боится получить ранение. В случае схватки он готов к очень длительному поединку. И никакая кошка не обладает такой выносливостью. Она просто не сможет утомить медведя. Но встречались ли тигр и медведь в реальной борьбе? Каковы результаты? Результаты есть, но они противоречивы. Известно, что из 44 случаев столкновения тигра с бурым медведем тигр был инициатором битвы 12 раз, медведь 8. В остальных случаях нападавший не был установлен. В 50% случаев битвы заканчивались гибелью медведя, 27,3% смертью тигра и в 22,7% случаев звери просто расходились. Источники указаны в титрах. Казалось бы, тигр чаще побеждает, значит, все просто, он и сильнее. Но с другой стороны, тигр является активным хищником, и он является агрессивной, нападающей стороной. Именно поэтому на нем лежит преимущество выбора противника. Чем крупнее медведь, тем труднее тигру его убить. Медведь не слон и не копытная, на его теле нет мест, куда тигр мог бы вцепиться и при этом сам остаться недосягаемым. Медведь не даст так просто вцепиться себе в горло, он будет закрывать его лапами, а они у него сильные. И даже если тигр все-таки вцепится, у медведя все равно останутся лапы, чтобы перебить ему хребет, ибо лапы медведя значительно более мощные, чем у тигра. Они просто созданы для ломания позвоночников. Медведь может сломать хребет лосю или кабану, следовательно, хороший удар по спине сверху или залом в борьбе, и все, нету кошечки. К тому же нет в теле тигра достаточной силы, чтобы устоять против медведя на ногах. На задних лапах медведь в любом случае более устойчив. Чем крупнее медведь, тем призрачнее шансы тигра. Шея крупных особей отлично защищена
защищена, шея медведя защищена очень прочными мускулами, и все артерии и трахея залегают глубоко. Однако при всех достоинствах хозяина тайги у медведя весьма однообразная тактика. Он умнее тигра, но значительно менее техничен. И самое интересное, что против этой примитивной тактики, построенной на одной силе и массе, тигр вероятнее всего не устоит, просто потому что тактический длительный поединок с медведем – бесполезное дело. Медведь устойчивее тигра, кровопотери к болевому шоку, лапы мощнее, а кости крепче. Единственный шанс нашего полосатого – это как можно скорее убить хозяина тайги. Да, только идеальное и быстрое убийство. Итак, взвешиваем все за и против и подводим итоги. Тигр уступает медведю в силе и выносливости, но кошка намного проворнее и быстрее косолапого. Может ли это стать решающим фактором в схватке между этими тяжеловесами? Статистика говорит нам, что в 55-60% случаев тигры побеждают медведей. Однако, если тигр встречает более зрелых и крупных медведей, то его победы сводятся к минимуму, так как в большинстве случаев медведи убивают взрослых тигров. Таким образом, чем старше и больше медведь, тем меньше шансов у тигра. Так кто же из них царь и хозяин дальневосточной тайги? Амурский тигр или бурый медведь? Оба животных одинаково, на мой взгляд, заслуживают этот титул. Ответить на этот вопрос сложно, но я жду ваше мнение в комментариях. Становитесь спонсорами проекта всего за 99 рублей в месяц. Этим вы поможете популяризировать зоологию, что очень важно в современном мире. Также обращаю ваше внимание на то, что у нас появились дизайнерские брендовые футболки от канала. Приобрести их можно по ссылкам в описании к видео. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Не забывайте ставить лайки, писать комментарии о том, какого бы животного вы хотели бы увидеть в следующем видео, и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает развитию нашего небольшого сообщества. Подписывайтесь на наши паблики по ссылкам в описании к видео. Там много интересного. С вами был канал о животных ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. До скорых встреч!